Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я хочу приготовить редис, запеченный в духовке. Редис ⁇ один из первых овощей, которые появляются на наших столах. Поэтому помимо повседневных салатов с редисом, я хочу предложить сегодня вам его запечь. Получается очень нежный и неповторимый вкус. Давайте готовить! Подготовим необходимые ингредиенты. Для начала нужно помыть хорошо редис. И обрезать хвостики. Также понадобится растительное масло, мед и специи. Нарезаем редис на половинки или на четвертинки, если попадается крупный. Вот так. и так делаем со всем редисом. Высыпаем в емкость. Теперь, когда мы будем смешивать все ингредиенты, на этом этапе можно включить духовку на разогрев 200 градусов. Добавляем к редису мед, вот так. растительное масло, ложку столовую. И специи. Можно брать ваши любимые специи, экспериментировать. У меня здесь соль, черный перец молотый, базилик, паприка. Перемешиваем. Хорошо перемешали. Теперь выкладываем редис в форму для запекания и распределяем его в один слой. Готово. Теперь отправляем в духовку и запекаем минут 15-20. В середине готовки один раз нужно хорошо все перемешать. Достаем готовый редис из духовки и теперь можно его подавать. Подаем запеченный редис теплым. Получается очень быстро и легко. Спасибо вам за просмотр. Пора кушать вам. Всем пока!